Вроде как дошли. Вот мост. Вот мост. Раньше здесь тоже железный мост был. Не знаю. Сейчас как-то до моста можно, нет, дойти хоть. Поснимать там. Ух, блин. Тут вообще жестко так. Ай, блин. Глубоко. Я вам скажу. Так, не знаю. Доберусь, нет. До почвы. Под ногами ни хрена. Еще скользко. Фу. Неприятно. Течение отбьет сюда и вода уходит. Ха. Нормально. Дошли вроде как. Разве не прикольно? Возле моста, вот что я увидел. О, кормушка. Не знаю, нишевские это придумали или кто-то, кто из лесовозчиков. Но может быть наши кто-то. Прикольно. Первый раз вижу, что в лесу ставили тут кормушку. Вот такой подъем тут. Ничего себе. Ты смотри, мост-то полный уже. Готовый. Ух. Нормально. Вот смотрите как. Раньше здесь тоже был мост. Железный, но стойки вроде как-то деревянные, или я не помню уже, что было. Почему-то наши, наверное, местные почему-то сожгли этот мост, и без моста уже много-много лет тут. Через Лымву моста не было. И вот когда лес заготавливали, здесь вот проезжали лесовозы, и вот тут мы видим, дорога налево идет. И объезжали это место, и там делали временный мост. Ну, времянку там сделают, там лежневку через речку. И все. Через речку сделают. А весной этот мост уплывал или разбирали. А сейчас уже вот капитально сделали. Ну, еще не доделанное, конечно, но уже много чего уже тут готово. Вон. Блин, течение. Страсть такая. Страшновато чуть-чуть. Перила нету. Вон течение какое. Да, это река Лымва. Весна. Это длина моста, наверное, метров 40. Метров 40. Пиздец. Если упадешь, то все. Кранты моментально. Мама, не горюй тут. Страшновато. Фу. Вон как течение идет. И мусор. Мусор сюда приносит. Вода, все накапливается, мусор. Затор потом получится. Вон там какие-то трубы еще осталось. Ну, здесь, конечно, работа велась. Да. Никто не мог предположить, там никто не мог подумать, что через речку сделают мост. Вот так. Вот такой мост, смотрите. А говорили, что бетонку поставили. Да нифига, из бревен сейчас сделано. Из бревен, но... Да. Вот смотрите как все прикрепили там шпильками.
через каждое бревно. Вон как. Вот так вот. Вот такой мост через реку Лымва. И эта дорога ведет до Диашурья. Ну, на лодках можно под мостом сейчас проехать запросто. Там высота где-то тоже почти 2 метра еще. Воды мало в этом году. Но в принципе так продумано, я думаю, что уровень вот именно до горизонтальных лежневки доходит, вода дойдет, а больше не бывает. Максимум до лежни дойдет и все. Тогда уже лодку приходится перетащить там через берег или еще где. А сейчас можно охотнику проехать запросто. Сейчас еще с нижней стороны заснимем там. Ну здесь кусты, конечно, мешают. Угу. То же самое, только вот с другого ракурса, с другого места тут. Так, вон как. Ох, течение как шумит все. Все как шумит. В общем, полный пиздеж насчет бетонки. Не знаю, то говорят. Вот это уже я заснял. Сейчас, кто сомневался, кто не знал. Вот такой мост вообще. Из бревен ровно все четко придумано. И здесь, наверное, высота, если летом приедем, посмотрим, там высота на этих бревен где-то метров 4, даже нет, даже больше, метров 5-то точно высота этих столбов точно есть. Потому что здесь сейчас как будто уровень, летний уровень где-то от горизонта, от если сейчас посмотреть, где-то метров 3, наверное. Метров 5 точно есть эти стойки. Но красиво сделано, все аккуратно. Продумано, может быть. Может и будет стоять несколько десяток лет. Посмотрим. Поживем, увидим. Сейчас еще неохота посмотреть там вот эти железные трубы. Что за трубы там? И тут еще материал. Ну вот воды мало, а зальет там, это все, эти бревна унесет течением. Просто пока уровня нету такого, которое каждый год у нас не хватает воды пока. Но снега еще навалом в лесу. Очень-очень много. Смотря вот, скажем, здесь вот столько снега, если за 40 километров выше подняться на север, там река Очью, там, кто знает, там намного больше снега. И попозже река открывается. Еще как река откроется, там резко вода прибывает там. Ну, посмотришь, как будто не опасно, а, блядь, поближе, и одно неловкое движение можешь в воде быть. Так что здесь вот переезды был. О чем я говорил, вот лес вот там через то место возили. Вот тут мост был раньше. Ну, как бы времянка, каждый год, вот когда лес в этой стороне рубили, там времянку делали. Вон где открытое место, там на том берегу, там оттуда и заезжали на мост. И где-то, наверное, вот здесь, за этими соснами, и вот здесь выезжали. Там заезжали на мост, а тут выезжали и уже
выходили на эту дорогу и по этой дороге до Подтупка ездили. А сейчас уже вон напрямик мост. Тут тоже какая-то... просто знак. Это зимний знак. Да, многие, наверное, завидуют этим трубам. Смотрите, какая красота. Я вам скажу. Толщина где-то сколько? 7 миллиметров. И диаметр, наверное, 50, наверное, где-то. И знаете для чего? И знаете, для чего эта труба пригодилась бы? Для обычной печки-буржуйки. Многие сейчас делают в банях печки. И как бы паришься и топится. Где-то вот так, скажем, отрезать. Там с двух сторон закрыть. Там дверь сделаешь. Трубу и вот тебе печка. Блядь, тяжелая. Не могу поднять. Смог бы утащил. Не надо здесь оставлять. Что лежит, то могут украсть. Чуть-чуть силушки не хватает. Наверное, десятки тонн здесь. Ну все, вроде вкратце показал, что хотел. Вот так эта дорога ведет до Подтупка. Прошагал я до рюкзака, где мы оставляли. Сейчас заберем рюкзак и уже минут 40, наверное. Но с речкой там переплыть еще речку. И где-то час ходьбы еще осталось. И мы уже будем дома. Пока я шел, видел, нет, обманываю, слышал гусей. Там, наверное, несколько штук там сидят на болоте, на большом болоте. Вот наш рюкзак. Фу, сопли потекли. На улице ветер. Сейчас все время приходится идти напротив ветра. Сейчас приходится идти против ветра и... Ну, в принципе, сейчас чуть-чуть потеплее. Сейчас уже выглянуло солнце, выглядывает. И на улице теплее. Уток больше не видел. Никого. Ни звуков, ни шума, ни шороха, ничего. Кроме пения птиц ничего не слышно. Вот оттуда мы пришли, где-то минут 15-20 еще по болоту к нашему шалашу. Я чучела еще оставил, еще придем на охоту. Будем еще охотиться. Сегодня 4 мая, еще целая неделя впереди. Главное, чтобы погода чтобы была. Если будет такая погода, наверное, вряд ли приду. Ну, один раз-то всяко приду, чтобы убрать там чучела, все хозяйство, законсервировать до будущей весны. А так, чтобы именно вот на охоту мороз нет. Сегодня мне хватило. Меня так трясло, блин. Так холодно было. И за целый день лед не растает. Это 100%. Он такой лед. И если будет такая погода, утки немножко содержатся еще. Они не спеша. Да и они как? Нет, да и сутки-двое так перелет хороший будет, там быстренько перелетят там все и разом. Просто может и мы не попадем на эту охоту, потому что охота через неделю закроется, а вон сейчас морозы какие. Морозы крепкие еще у нас стоят. Западный ветер, северо-западный.
Противный ветер. Гнилой ветер еще, как говорят. Если выйдет восточный ветер, это потепление или же дожди. А западный, северо-западный, это вообще мороз. Мороз, снегопад. Ну вот. Вон, смотрите, на дороге и такой лед. Это ночной лед. Такой крепкий. И вон, смотрите, какая курилка тут. Здесь я, наверное, чуть-чуть передохну и попью из термоса чай. У меня еще немножко оставалось. Немножко попьем. Вот такие автографы тут. Кто тут побывал? 12-й год. Кат. 12-й год. Мив. Всякие. Лего. Весна. Лето. 2005 вроде. Тут везде автографы. И там вон тоже автограф, бутылки пива, водка, закуска. Все вместе. Так вот. Штатива нету, как-то установил. Не знаю, как там видно, не видно меня. Один из подписчиков предлагал мне штатив. Я как-то отказался. Я смотрю, вот, скажем, если маленький, не очень большой штатив, но все равно, если не тяжелый, можно купить и с собой таскать. Как бы в таких случаях, если, вот, скажем, куда-то сесть, перекурить, там, поговорить, там, или еще что-то показать. Кулики орут. Как всегда у меня сушки, по-другому никак. И конфеты, шоколад. И даже дирол с собой таскаю. Дирол всегда, вот частенько, ну, даже было видео, когда я, всегда у меня в кармане. Бывает, когда хочется пить, там дирол закинул и жуй себе на здоровье там. Тормозит, чай еще есть. Хватит. Чуть-чуть. Чуток передохнем и пусть. Удобно, вот когда, скажем, дождь идет, навес такой сделан. Это лесники делают. Не знаю, на каком расстоянии они делают, через сколько километров. Но кто собирает ягоды, всегда отдыхают. В том числе я сегодня. В Ушанках весна. В прошлую охоту приходил в вязаной шапке, а сегодня уже в ушанке, и то продувает аж. Вот как оделся по зимнему. Зимняя куртка. Еще вот вторая куртка, и там и водолазка. И когда сидишь там, холодно. Я допиваю чай. И пойдем дальше. Тут снимать больше нечего. Но свежий, но воздух свежий. Приятно посидеть на природе. И еще костер.
Запах дыма вообще. Я балдею от этого. Запах дыма. Сейчас все будет цвести. Запах природы. Пока комаров нету. Как комары выйдут. Мне так хочется в лес. Они еще, как первоначально, они очень злые. А потом как-то человек, наверное, привыкает к укусам комара и не обращаешь внимания. А после зимы противно даже как-то, неприятно вообще. Где сходить, когда комары, овод. А самое главное, мошкара. Она вообще... Все, допиваю чай и идем. Дальше болтать не буду. Переплыл я реку Нюшера, вон какая сейчас. Вон там остров. Там кроме кустов ничего не видно. Вода прибывает каждый день. Сейчас как-то похолодало, может чуть-чуть приостановится она. Но все равно уже воды много. Вон как. Уже там тоже уже все заливает. На этом наша охота закончилась на сегодняшний день. Сейчас мы уже пойдем домой. Всем пока и до новых встреч на природе в Коми. Все заливает. Уже как море становится. Воды много.